Тихо. Так, короче. Тихо. Любой из нас не против. Вот служи, служи, пошел, не против.
Я сейчас на дебла чего. Не пропаганда, Влад, ты хоть. Влад, ты хоть скажи что-нибудь. Вот так и хватаешь. Это я знаю точно. 28 мая. Брат, я сегодня поздравляю. Так, и жена, ответное слово. На зеленые погоды. Тихо, тихо. На самом деле, вот до появления Мазур, я думал, что это все шутка. Как оказалось, когда появился он, я понял, что это не шутка, нифига. Ничего, что я приехал сюда. Это на самом деле всерьез. Спасибо большое. Поднять, я на спутнике был. Я знаю, что такое спутник. Я поэтому и понял, что это не всерьез. Что такое спутник? А вот, ну пусть как, подожди. А ты понял, что вода-то соленая была? Не прочь. Соль, когда ты будешь есть соленую пищу, это точно. Я не успел. На самом деле, спасибо большое. Мы тебя любим, морячок. Сила сильная. Сказать. Мы любим морячок. Давай, морячок. Все выпьют до крови и пота. Эй! Эй, Я вообще не понял, я где я? Что? Там все соленые еще. Ладно, я рынка нормально изобразил. Влад, расскажи, что, как твои ощущения, скажи, что, мы тебя будили, понимаешь, мы не спим, а ты еще до сих пор. Я встаю, он просто много народу, чего они тут собрались, я так и не понял. Тем более столько. Что пришли, да? Да, чего они стоят, улыбаются все. Дружище, где люди праздник? Так я не понял. До сих пор? Он до сих пор не понял вообще. Нет, сейчас-то я понял, что они стояли, улыбались. Осознал свою вину. Дружище. Кайся. Нет, он не понял. Он даже спасибо не понял. Он до сих пор не понял. Он не понял. Думал-два. Думал-два. Продолжай. Несите ведро воды с солью. Так, мы на спутнике. Либо, ну, ждем. Либо ты понял, либо так, продолжай снова. Мы на спутнике или на параде. Говори. Григорьевич, Григорьевич, рынку стучал, понимаешь? Нет? Леща, леща ему, леща. Григорьевич, опасно. Мы все повторяем. Он не понял, что произошло вообще. Короче, его подняли, забыли. Да, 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 да. Короче, ведро на голову и бьет. Добрые вы люди, однако. Что же здесь спасти? Мы себя задраем намертво. Это знают все, кто глубинам клятву дал. Место для помывки нашего состава. Владислав Федорович, тебя помыли. Да, помыльтесь. На самом деле, когда Славе будет 1 августа, он отомстит.
За всех ему, прямо. Не, зачем? Вы сами придете. Проблема. Ну, Слава, мы не знаем, мы тебе, конечно, не завидуем. Вы сами придете. Вот так. Не, ну, тебе хоть понравилось, скажи. Да я до сих пор по впечатлению. Он не поймет, что произошло. У тебя же такого раза не было. Не было. Но завтра вся еда будет без соли. Знаешь почему? Потому что соль высыпала в метро. Все, понимаешь? Чтобы создать тебе... Он не понял, что сейчас день ВВФ. Тебя с ним поздравили. Тебя официально прокачали. В Ютубе. Что не так? О, пришел Вячеслав. Здрасте. Короче, что не так? Да все нормально. Все, Слава, до сих пор не понимает. Что подняли-то? Подняли, разбудить забыли. Вот чем, да? А что случилось? Ребята, изначально мы спели им морской пехоты. Согласен? Да. Поздравили. Вот теперь мы наливаем. Морскую пехоту? Согласен. Наливай. Да. Типа того. Наливай, все. За морскую пехоту. Да. Что случилось? Да, давай, не проснулся еще. А потом уже будем разговаривать. Владислав Федорович, да. Какое число сегодня? 28. Сегодня? 28. А что у нас 28? Знаешь, с огурцом пришел. Последнее воскресенье июля. С огурцом. День морской пехоты, правильно? Уже 12 минут твой праздник. А мы еще не военно-морской флот. Морские традиции забывать нельзя. Брат, уже 12 минут твой праздник, мы еще не выпили. Я не понимаю вообще, что происходит. Не могу без моря жить. Ну да. Без козырьков. Слово. Без козырьков. Сиганул, как тот киношный. Слава. Не могу без моря жить, без козырьков. Мы с великим городом, седина нам бороды. Праздник отмечаем. Ну все, попробуем ее, да? Давай. Мы с великим городом, седина нам бороды, праздник отмечаем в МФ. Два праздника. На самом деле. Так а что, оператору не наливаем? Наливаем. Да. Так, наливай. Конечно, выходим с зубы. Брат, чуть такое. Нормально. Нечего налить. А вот есть налито, нет. Вот налито. На самом деле, я не помню, когда я праздновал день ВМФ, на самом деле. А, так получалось, либо я в полку постоянно, в 45-м. Либо еще где-то связанные все с этим. Вот. Блин, ну спасибо. Не волнуйся, самое главное. Это правда. Говори как есть. Десанты войска. Говори как есть. Спасибо. Сегодня я до сих пор не понял, где я. Спасибо. У тебя был? Ты хоть раз встречал этот праздник свой, нет? Нет. Впервые. Мы так и поняли. Почему тебе не сделали этот подарок? Спасибо огромное, что меня все-таки подняли и разбудили. А то ты все проспал. Забить. Там за туманами, вечными пьяными, там за туманами песню напоем. Там за туманами, вечными пьяными, там за туманами песню запоем. Праздник! Подожди, снимаем. Еще раз. Готов. На самом деле, спасибо огромное, Вячеслав Дмитриевич. То, что вы мне устроили, мне, наверное, это не забыть никогда. Честно говоря. Дмитриевич, вы слышите? А он ему и говорит. Вердите, подавайте вам ответный ход. Добрый. А сейчас я еще расскажу немножко. Но вы мне обещали песню еще 2 года назад. Я от вас ее так и не дождался. На день морской пехоты получится. Хорошо. Я скажу словами
песни Виталика Леонова, которому посвятил моей бригаде. Забыл. Бывает. Да. А мы в друга храбрости чем? Да. Мы верим в друга, храбрость и честь. Спасибо вам, пацаны. Да, да. Пазы. Теперь еще всю женскую спальню пересылают. Да, да, да. Положил ты билет, пока еще не выпили. О чем ты подумал, Влад? Я не знаю, день рождения, не день рождения. Что-то народу кругом полно. Ну, думаю, если в море, значит в море. Если в горы, значит в горы. Да. Ну, бывает. Да, Влад. А потом ты понял? Ты себя видел сейчас? Я не понял. На видео. Это кирды. Нет. До сих пор не понял? Ты посмотри свое видео. Ну, не знаю, не знаю. 2 августа тебе придется давать ответный ход. Как там кино? Ответный ход. Все. Да, извини. Как ты будешь делать? Не знаю пока. Мы еще не придумали. Как? Много раз. Смотри, полосатики. Вот ты мои полосатики. Да, да. Как канат. Шоу полосатиков. День ВМФ. Да. Ну да. Пользуясь случаем, передаю привет матросикам. Мы идем с родной по земле чужой, то палящий зной, то вода стеной. Мы сквозь тучи вверх, камни скручены вниз, на пересохших губах у всех наш боевой девиз. Слава давай в морской пехоте, братья! Ура! Малыш, наш командир, снова не спишь, снова на дыр. Горка твоя, группа твоя, горка в глазах, зубами грызя, славу спецназа в сердце храня. Нас тропа ведет, нас тропа ведет через речку в рот, тяжесть плеч и гнет. Но душа поет за спиною моей, боевые трофеи. Ты командир после баньки нам, спирта не жалей. Водки под сухвал, да под плащ струны, да на сутки рай. И снова ждет нас тропа войны. Наш командир, снова не спишь, снова до дыр. Горка твоя, группа твоя, горную базу душманов граня, славу спецназа в сердце храня. Так, вспомни, как с тобой на тропе чужой воинов Аллаха отправляли на небо. Добро пожаловать в ад! Жарил тропу внимательный взгляд. Вон 50 забавной надписью. Добро пожаловать в ад! Вспомни, малыш, наш командир. Снова не спишь, снова до дыр. Горка твоя, группа твоя, огнем из засады душманов храня, славу спецназа в сердце храня. Невероятное лето, солнце лучами согрето, у костерка все по парам, мясо, вино и гитары. Тропка влюбленные пары в чащу лесную уводит. Там чудеса происходят, там говорят леший вроде. Пьем, веселимся, влюбляемся, светом луны наслаждаемся. Третий тост, да под плащ струны. Мы вспоминаем тропу войны. Наш командир, снова не спишь, снова до дыр. Горка твоя, группа твоя. Слава, давай, и вас в пехоте, братья! Ура! Славу спецназа в сердце храня. А вы, в сердце храня.
сердце храня. Слава водовой и морской пехоте, братья. Ура! Я не поместился. Это, конечно, было очень эпически, когда ты открываешь глаза, вокруг тебя столько народу, и все чего-то радуются. Да. Надень, ты приколы, как-то...